Здравствуйте, дорогие друзья! Вот такие вот интересные небольшие ножи, как мы видим, с барышнями. Да? Вот такие две барышни. На самом деле ножи эти производства исправительных трудовых колоний, собственно, Зекпром так называемый. Небольшие, да, они одного размера, но при этом выполнены явно разными мастерами. Такая вот волнистая рукоятка, не знаю, под какую-то маленькую ладошку детскую или какую. И, собственно, как мы можем понять, нож выкидной, да, то есть так называемая выкидуха, или по-другому и такие ножи еще называют бегунок. Что интересно у этих ножей, собственно, то, что сзади там изображение вот этих барышень, девушек, да, со спины, так сказать. Вот. Здесь мы видим такое колечко под ключик. Я не знаю, как его использовать под брелок. Все-таки он не такой и маленький, чтобы на ключи. При этом нет у него предохранителя. В кармане нож очень легко может открыться. Есть у меня предположение, что вот этот клиночек, он нержавеющая сталь. А вот этот клиночек, ну, можем понять, что это углеродистая сталь. Она уже такая ржавая. Здесь, если присмотреться, ну, кстати, почему-то не видно. Там, в общем, внутри такая пружинка, которая вот и работает в качестве выкидной силы после нажатия вот этой вот кнопочки. Ножи художественные, интересные. Понятно, что выполнены кустарным способом. Никакого серьезного оборудования в исправительных колониях нет. Но достаточно красивые. Оргстекло снаружи, да, тут такой рисунок. Ой. Вот. Симпатичные очень ножики. Мне так нравится просто вот из-за художественной составляющей. Сталь дешевая, понятно, что вот где там другую найти. Все это ручная работа. Спасибо большое, друзья, за внимание. Такие вот ножи мне очень нравятся. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и всего доброго.